Кто-то бьет хуем по батарее ночь. Я даже не знаю, как описать произошедшую со мной трагедию. Мне толком говорить тяжело, когда я вспоминаю тот ужас, мне становится очень не по себе. Но я постараюсь. Меня звать-то Данил. И дело было так. Эта история берет свое начало еще в 2022 году, 13 декабря в без 4:09 по местному времени. Возвращаясь после смены в KFC, я очень вымотался. Пришел домой, разделся, поел ужин, который приготовила мама, и лег спать без сил. Минут 15 я лежал и не мог заснуть. В голове пролетали мысли о том, чтобы пойти в качалку, завести девушку, съехать от родителей, найти нормальную работу и жить счастливо, не побираясь в дешманских ресторанах. Я уже начал проваливаться в сон. Вдруг слышу отдаленный стук, как будто что-то тяжелое бьется об батарею этажом выше. Оно не давало мне спать. Часа два я пролежал, слушая этот стук. Кажется, что он длился вечно. Все громче и громче. Мысли начали путаться, размышления пожирали мой мозг, и вот я заснул. На следующее утро я проснулся с мешками под глазами. Я не выспался. Кажется, что я спал всего 3 или 4 часа. Все это из-за того стука. Я хотел подняться к соседям и хорошенько надавать им пиздюлей с утра. Но обязанность идти на работу и моя сонливость говорили другое. Кое-как умывшись и позавтракав, я пошел на работу. На работе я отрубался. Смена давалась очень тяжело. Я думал только о том, как прийти домой и лечь спать. Но сначала мне надо было как следует поговорить с соседями сверху. Кое-как отпросившись уйти пораньше, я решил поехать домой на маршрутке. Путь был достаточно длинным, чтобы немного вздремнуть. Проспав полчаса, я понял, что пропустил свою остановку и приехал в депо. Пришлось топать пешком до дома. Спустя 30 минут я стоял на пороге своего дома. Зайдя в подъезд, я затащил свою жопу в лифт. Перед тем, как двери успели закрыться, в лифт зашли 3 здоровых, потных мужика. От них веяло чистым тестостероном. Да что уж там, они были тестостероном воплоти. В жизни не видел такую гору мышц. Кажется, что даже Смайк был бы на их фоне дрыщом. Только от ихнего присутствия я дико вспотел. Последний раз у меня столько пота было, когда я решил хорошенько вздрачнуть на сочной фуре Фимбона после 2 дней недрочки. Но это не важно. Не дождавшись моего ответа, один из них нажал на кнопку 16-го этажа, а я живу на 15-м. Тогда я и понял, что это и есть те соседи, что тревожили мой сон. Но мое очко было настолько сжато, что я и слова проронить не смогу. В лифте стояла жуткая атмосфера. Я молился всем богам, чтобы быстрее эта адская поездка на лифте закончилась. Я достал свой телефон, чтобы посмотреть что-нибудь и перестать думать о тех мужиках. Разблокировавший телефон, на всю громкость заиграла в поле время анимация, которую я смотрел в автобусе. Я быстро выключил телефон, надеясь, что те трое не обратили на меня внимания. Они оба начали смотреть на меня, пожирать взглядом. Они за всю поездку не сказали ни слова, просто смотрели на меня. Лифт приехал, те мужики вышли. После чего я пошел вниз по лестнице к своей квартире. Я зашел внутрь. На столе мама оставила записку, что поехала в командировку. Впрочем, мне было уже все равно. Мне нужно было поесть и идти спать. Дома стояла кромешная тишина. Я разулся, прошел к кухне, наложил борща, добавил сметаны и начал есть. Пока я кушал, снова начался тот стук. Ночь будет непростая, подумал я, и отправился спать. Стук не прекращался. У меня уже кипела голова от всего, что сегодня случилось. Лежа в кровати, прикрыв уши подушкой, я все равно слышал этот громкий стук. Я пролежал 4 часа, я не мог заснуть. Стук прекратился на 2 минуты. Наконец-то покой. Подумал про себя я и, устроившись поудобнее, начал засыпать. Как тут я слышу очень громкий стук. Мало того, этот стук еще и ускорился. Я не мог спать этой ночью. Мне это надоело. Я решил раз и навсегда покончить с этим безобразием. На часах было около 3 ночи. Я хотел позвонить в полицию и нажаловаться на них, но думал, что этого им будет недостаточно. Через 2 минуты я был уже на лестничной площадке. Поднимаясь к ним, я обдумывал все варианты разговоров и споров, параллельно вспоминал все техники боя, что я видел в фильмах и играх. Не закончив свое дело, я услышал знакомый стук. Он шел из той квартиры, в которую заходили те 3 мужика. Набравшись смелости, подошел к их двери и постучал. Ответа не последовало. Прождав 5 минут, я решил дернуть ручку. Передо мной открылся вид на старую квартиру, как будто в ней жила бабушка.
Везде было очень пыльно и в нос ударила сильная вонь. Свет в квартире был выключен, а стук по батарее был очень громким. Я переступил через порог. Спросил, есть ли тут кто. Ответа не последовало. Видимо, из-за стука хозяева меня не услышали. Мурашки пробежали по коже. Волосы встали дыбом. В квартире пахло чем-то очень едким, соленым и горьким. Я последовал на источник шума. В самой отдаленной комнате горел свет. Я решил заглянуть в комнату. И очень пожалел. Я увидел, как 4 мужиков по очереди совали и высовывали свои гигантские шланги в батарею. Ударяясь своими тазами, они бились об нее. Тех 3 я узнал. Они были со мной в лифте. Если те 3 были огромными, то следующий 4 ни под какое описание не подходил. Он был нечеловеческих размеров, выше медведя. Я перестал дышать, ведь я явно не должен был заходить сюда. Как вдруг накопившаяся пыль в носу дала о себе знать. Я чихнул, закрыл глаза. Открыв глаза, я увидел, как все 4 смотрели на меня. Тот здоровяк воскликнул: Поймать сосунка! Я побежал, что есть сил из этой проклятой квартиры. Адреналин бушевал в крови. Пробежав через лестничную клетку, я попал обратно на свой этаж. Моя квартира была закрыта. Я начал копошиться в карманах. Я слышал, как те чудища гнались за мной. Достав ключ, я вставил в замочную скважину. И тот, достав следующий, я открыл квартиру и закрылся. Я был в диком ужасе. Лучше уже я не тревожил их. Сидел бы спокойно-то и дрочил бы на хентай и играл в Геншин. Посмотрев в глазок, я увидел тех качков. Из-за этих размеров они были достаточно медленными. Они ходили по этажу. Я облокотился на дверь. Мужики начали спускаться вниз. Я вздохнул с облегчением. Я решил разуться. Наклонившись, из моего кармана выпали ключи. Они это услышали. Один из них прокричал: Попался, уёбок! Я побежал в свою комнату. Они начали выбивать мою дверь. Одним ловким ударом самый большой из них пробил дверь своим гигантским чучундросом. Выбить дверь! Это изи! Я решил спрятаться в шкаф в своей комнате. В шкафу были использованы салфетки и большая подушка с анимитинкой, но мне было не до этого. Я выбросил подушку на кровать, а сам залез в шкаф. Дверь была окончательно выбита, и все 4 были в моей квартире. Тот здоровяк сказал: Найти его! Я облокотился к щели шкафа, смотря в нее. Самый здоровый из мужиков зашел в мою комнату. Ему сразу же бросилась в глаза моя подушка с анимитинкой. Сука! Так ты еще ебаный анимешник! Поймаю и выебу! С такими словами он разрубил своим шлангом, как катаной, мою дорогую подушку, на которую я копил годами. Я всхлипнул и выпал из шкафа. Остальные 3 прибежали в комнату и с улыбкой смотрели на меня. Хорошо, мы с тобой поиграли в прятки, а теперь наша очередь играть в не менее веселую игру. В паровозик! Наступление! Хватит дрожать! Толкайте! В атаку! Хорошо прокатил, приятель. Про меня не забудьте! Ну, толкай ее! Испугался.